Всем привет! Сегодня мы с отцом снова в лесу. Только-только добрались и выгрузили нашу мототехнику. Сегодня мы снова на рыбаке. У нас сейчас уже постепенно подходит к концу марта. Снежный покров потихонечку начинает таять и превращается в бетон. Но это уже временное явление. Сейчас буквально у нас уже на этой неделе днем начинает теплеть до плюс 5, но ночью еще небольшой заморозок, там -1, -2, но уже в общем все. Весна идет, весне дорогу. Скоро вот еще, говорю, неделя-полторы, и уже будет превращаться все в кашу. Сегодня мы очередной раз смотрим новые места, где какие что дороги есть. Туда, в сторону нашего шалаша у реки, но тут пока есть дорога, а дальше не знаю. Дальше там уже, когда мы в тот раз последний раз ездили, было почти по пояс, а после этого еще было снегопадов целая куча. В общем, что, сейчас заводим мотобуксировщик, рыбак. Все ссылочки будут на производителя в описании. И начинаем движение. Итак, как вы видели, мотобуксировщик рыбак держит отлично. У нас сегодня 20 марта. Немного небольшой наст есть. По насту он газу даешь, идет прям более чем достаточно. Вот. Сейчас как раз вот его время мощности 20-сильного мотора более чем достаточно. Гусянка в 500 миллиметров. Прет только в путь. Но, говорю, повторюсь, это пока еще немножко держит нас. Пешком я, конечно, уже проваливаюсь, но мотобуксировщик держит. Сейчас, говорю, еще, наверное, недельку будет. Погода уже кардинально изменится на плюсовую даже, и там и нулевую даже ночью. И уже картина будет по-другому. Но ничего, перекурим 2 эти недельки и пойдем дальше. В общем, прибыли мы на место такой стоянки, так скажем. Маленько не добрались до места, где у нас шалаш у реки. Уже там нас держал хуже, и уже не стали мы испытывать судьбу, потому что ну его нафиг. Весь отдых превратится в издевательство над организмом, если туда пробиваться. Сейчас немножко снег порастает, еще поспадет, и можно будет спокойно уже добираться и до туда. Погода сегодня шепчет, можно даже снимать куртку. Время у нас подошло обеденное, пока мы катались, искали места. Сейчас быстро костерок, она же подобие финской свечи из гнилушки, которая тут стояла рядом. И будем готовить обед. Сейчас заготовим растопку. Будем разжигать. Нет, там разжигать парень.
Так, у нас сегодня на тест-драйве две перловые каши. Одна компания Руском, перловая каша с индейкой, другая звениговская каша перловая, только уже со свининой. В общем, вот это стоит порядка 50 рублей, вот это порядка 130-120 рублей. Сейчас, короче, будем тестировать. В этом-то я 100% уверен, а в этом под вопросом первый раз. В общем, сейчас будем делать эксперименты над собственным здоровьем. Заряд энергии. Ну, сейчас посмотрим, что получится. Так, открываем Руском. Поглядим. Ну-ка. Ну, посмотрим, что это такое себе представляет. Так, так ты, наверное, не захочешь. Нам нужен ножик. Так, погнали. Сначала будем греть вот эту кашу. Так, мы ее поставим. Так, каша Руском разогрета. Сейчас поставили звениговскую. Зараза, слишком уже пересушенная, слишком гнилая. Полежка сильно сразу его раскрывает. Ладно, сейчас кашу разогреем, а уже чай тогда сделаем на простом. Сейчас их положим. И тогда просто на простом костре сделаем, потому что быстро сгорает все гнилье. Если была бы посырее, она бы подольше держала. То, что она уже сухая, пересухая, гнилая, она быстро расползается. Все, разогреваем звениговскую теперь. Да нет, вроде как съедобно. Либо знаешь что? То, что мясо это индейки какой-то. Ничего, может быть, стоит. В общем, вердикт таков. Звениговская как была у меня пока в этих лидерах так осталась, а Руском есть можно, то ли реально там какой-то привкус, то ли может из-за индейки такой, а это потому что с говядиной, то ли фиг его знает еще почему. Может, просто индейки не привык. Ну да. Так что, пока что звениговское мясо, тушенка у меня в приоритете. Хотя, быть может, какие-то есть еще и другие. Фрутфуд все советуют. Но, блин, у нас в Нижнем что-то я нигде пока не видел. Белорусскую тушенку и каши зачетные. В Москве продают, у нас что-то в Нижнем пока еще нигде не видел. Фрутфуд. Так что надо будет искать. Итак, костер у нас потушен. Все, его засыпали снегом. Чурбаки оставлены. До следующего раза, быть может, кому-то другим пригодятся. Они вон уже, повторюсь, уже он все гнилые. Почему она быстро прогорела? Все уже гнилое, пересушенное. Кора он уже все отдельно валяется, отстает. Сейчас грузим рюкзак, заводим рыбака и постепенно собираемся обратно. Итак, друзья, буду рад, если вам понравилось. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Всем пока!